Добрый вечер всем. С вами снова Зайченко Дмитрий, инженер ПТО компании Elite Service. Хочу сегодня показать вам объект, который мы уже практически сдали. Осталось только установить корпусную мебель. Она пока в стадии разработки. Вот. Это жилой комплекс Михайловский, застройщик Будова. Вот. Начинаем просмотр. Вот такие двери у них все стандартные. На полу в коридоре плитка, система теплый пол. Следовало было бы начать, что это однокомнатная квартира, 40 квадратных метров. Жить здесь будет девушка молодая. Так, вот заказчики уже завезли мебель со старой квартиры. Вот, но я думаю, это нам не помешает снять видео и показать вам, что мы тут сделали. Вот. Стены здесь все прошпаклеваны под обои, везде поклеены обои. Завезли стиралку. Ну, все по стандарту. Пол, плитка системы теплый пол. Еще вентилятор не установили. Здесь мы установили, здесь вывод кондиционера идет в канализацию, это Будова обязывает. Вот мы поставили сифон, вот верхний сифон, вот этот капельного типа, это для кондиционера, чтобы запах с канализации не шел через внутренний блок в квартиру. Внизу мы уже решили в этом же стиле поставить сифон для стиральной машины. Ну, смотрится, по-моему, достойно. Терморегулятор. Так, идемте дальше. Дальше это кухня. Кухня у нас пока завалена вещами. Вот в стадии изготовления сейчас находится кухня. Чуть позже уже видео не буду снимать, фотографии сделаю и выложу на сайт. Тут тоже обои. Точечное освещение, одноуровневый гипсокартоновый потолок с подшторником. Балкон. Балкон тоже застеклили специалисты нашей компании. Вот, Будова, как всегда, дает чертежи при покупке квартиры и обязывает делать остекление определенной конфигурации. Вот. Мы его сделали, у нас оно прошло, все хорошо. Главный инженер доволен. Балкон здесь изначально серый был, мы его просто перекрасили вот в светлый беж, освежили. Ну, точечно еще не доставили, не хватило 2 штук. Вот так вот. Дальше идем в комнату. В комнате точечное освещение по периметру. Вот. Эту стену выделили обоями с декором. Мне очень нравится бирюзовый цвет. Вот. Остальные все однотонные. Установили кондиционер. Радиаторы уже были. Подоконники в основном везде ставим пластолит или мат, или глянец. Вот. Хорошие подоконники. Здесь была свободная планировка. То есть этой гардеробной не было. Вот. Мы ее дорастили с помощью гипсокартона. Вот. И отделили гардеробную. По-моему, получилось очень даже хорошо. Но опять же, чуть позже фотки выложу, уже когда мы будем устанавливать саму конструкцию гардеробной. Вот. Здесь очень даже вместительно получится. Мне кажется, все четко продумано. Просто и комфортно. Вот, в принципе, все. Все, спасибо. Спасибо за внимание. Всем хорошего вечера. До свидания.